Добрый день, я Сергей Костеренко, и сегодня я 20-й день не ем. Сейчас я расскажу о двух основных видах голодания. Это сухое и мокрое. Чем отличаются, можно понять из названия. При мокром голодании мы прекращаем прием пищи, но продолжаем принимать воду. Или в более мягком варианте даже чаи или какие-то отвары трав. А при сухом голодании мы прекращаем не только прием пищи, но и прием любых жидкостей вообще. То есть ничего не принимаем вовнутрь. Соответственно, возникает вопрос, да, а какое голодание лучше и какое голодание легче? Как вы думаете? Ответ на самом деле очевиден. Естественно, когда вы совсем ничего не принимаете, это еще сложнее организму. Да? С водой все-таки легче. Но эффект тоже различный. Наиболее мощная очистка происходит, конечно же, при сухом голодании. Как говорит один из ведущих экспертов по голоданию Голтис, он утверждает, что при мокром голодании чистится межклеточная жидкость, а при сухом голодании чистится внутриклеточная жидкость. Ну, возможно, так оно и есть. Стоит доверять эксперту. Поэтому я практикую и такое, и такое. Да? Почему? Потому что, на мой взгляд, наиболее эффективным является комбинированный вариант голодания. Это когда часть голодания мы начинаем в мокром варианте, потом кульминационную фазу делаем в сухом варианте, то есть прекращаем прием и жидкости в том числе. Потом начинаем снова принимать жидкости. И потом уже голодание полностью заканчивается, начинается фаза выхода, о которой я расскажу в другом видео. Так что есть много вариантов, и вы всегда можете выбрать вариант по вкусу, по вашим способностям, по вашим потребностям. И в любом случае не стоит бояться, стоит пробовать, потому что это для вашего блага, для вашего здоровья. Успехов вам!